Всем здравствуйте! Сегодня покажу, как чистить стекла у камина. В зимнее время мы очень активно используем этот камин. Считайте, что отопление все время происходит вот при помощи этого камина. Топим дровами. Дрова берем всякие, и сырые, и сухие, и всякие палочки, веточки, досочки. Все мы топим из чего угодно. Конечно, когда есть дрова и когда нету дров, закидываем туда все, всякий хлам деревянный, там какой-то, и поэтому стекла пачкаются. Ну, засаживаются, или как это правильно сказать. В общем, они становятся такими грязными, а стекла темнеют. Огонь, конечно, видно, но все равно приходится все время чистить. Чистим мы достаточно часто вот таким средством для каминных стекол. Но это средство достаточно дорогое. Ну, не знаю, сколько оно стоит. Стоит, наверное, покупали мы его, рублей за 800, наверное, может быть, дороже. Сейчас, наверное, еще дороже. Стоит, наверное, больше 1000, мне кажется. Но сейчас покажу, как им хорошо очищается. Так, сейчас просто буду наносить с внутренней стороны вот это средство. Вот это средство. Наносить его достаточно удобно. Просто вот так нажимаешь и брызгаешь. Поэтому удобно. Сейчас вот посмотрите как. И на другое стекло тоже. Так, наносим и ждем какое-то время. Сейчас посмотрим, как будет счищаться. Смотрите, прекрасно отходит вот эта вся черная грязь. Весь нагар просто легко вот так тряпочкой удаляется. Так, что-то мне там мешает. Еще один ограничитель. Так, вот куда попало это средство? Просто, видите, вот так я протираю и аккуратно все снимаю, чтобы не испачкаться. Надеюсь, получится не вымазаться. Так, и другое стекло тоже также протираем от этой черной сажи. Вымазалась все равно немножко. Вот так очень удобно чистить специальным средством для чистки каминов, для чистки стекол каминов. Но не всегда бывает под рукой такое средство. И я еще достаточно часто чищу еще более простым способом. Сейчас покажу. Вот смотрите, здесь в камине я вот так беру на тряпочку золу. И вот сейчас покажу какие-то места. Вот здесь, видите, черненькие вот остались. И я вот так при помощи вот этой золы все отлично счищается. Туда прям макаю.
понятно, там потереть приходится. И стекло, конечно, получается, ну, пачкается при чистке посильнее, чем вот это средство. Видите, сразу стер его, и все светленько, все чистенько. А вот это, конечно, золой туда-сюда будешь тереть. И, конечно же, пачкается стекло, и потом, конечно же, мою его водой. Совсем труднодоступные здесь места. Прям тереть приходится хорошо. Ну и также намочить, только капельку намочить. Сейчас вот эту дверцу, стекло на дверце, я еще, видите, вот этим средством еще не брызгала. Сейчас покажу вам, как чистить золой без... Просто золой без специального средства. Обмакиваю золой тряпочку. Хочет. Грохочет стеклышко. Или что это грохочет, не знаю. И вот так. Каждый раз обмакивая, получается вот такое чистенькое стекло. Если вдруг нет никаких средств, прекрасно очищается. Просто прекрасно очищается. Вот это стекло. Поэтому часто чищу просто золой. Так, вот так потерли. Ну вот и все. Стекла почистили. Сейчас они очень даже чистенькие. Сейчас растопим камин. Сейчас зажгем огонь. Не получилось.
Вот так горит наш камин. Стекла сейчас чистые, прекрасно, все хорошо видно. Вот так прекрасно горят дровишки. И все это можно смотреть через стекло. Вот так это выглядит в темное время. Прекрасно все просматривается, когда чистые стекла. Но когда они немножко испачканные, все равно хорошо видно огонь. Но когда они чистые, то, конечно же, смотрите, отлично все видно. И можно смотреть на огонь и любоваться им. На этом все. Пока. Заканчиваю свое видео. Подписывайтесь на канал. Кому нравится, ставьте лайки. До следующих встреч!